А может быть такое, что человек храпит, и это безвредно? Может, если мы делаем исследование сна, и оказывается, что у него есть храп, но при этом у него нет остановок дыхания во сне, и уровень его кислорода ночью нормальный, тогда это просто неосложненный храп. Это не совсем норма, но это не опасно для его здоровья. А от чего тогда он храпит? Тысячи причин. Это может быть набор веса, это могут быть какие-то проблемы, миндалины увеличенные, небный язычок, неправильный прикус, микрогнатия, это когда нижняя челюсть маленькая, либо задвинута назад. Это может быть в силу возраста, курения, аллергии, либо все это вместе. Короче, для этого нужен сомнолог, чтобы разбираться.